Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом. Сам алый, сахарный, кафтан зеленый, бархатный. Молодец! Это арбуз! Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом. На колесах едет дом. Люди могут ездить в нем. По бокам большие окна. Сверху крыша, чтоб не мокнуть. Молодец! Это автобус! Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом. Я вряд ли нужен очень, когда светло кругом, но освещаю ночью и улицу, и дом. Молодец! Это фонарь. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом. На тарелку положили ананас, банан и киви, яблоки и груши. Подходи и кушай. Молодец! Это фрукты. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом. Одной ручкой всех встречает, другой ручкой провожает. Молодец! Это дверь. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом. Снаружи желтая, внутри белая. Очень сладкая, когда спелая. Молодец! Это дыня. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом. Гладит все, чего касается. А дотронешься – кусается. Молодец! Это утюг. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом. Кто на себе свой дом везет? Молодец! Это улитка. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом. Холодной зимой, голодный и злой, по лесу рыщет, ягнят телят ищет. Молодец! Это волк. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом. Высоко она летает. Кар-кар-кар всегда кричит. Все блестящее хватает и в своем гнезде хранит. Молодец! Это ворона. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом. В огороде подросла золотая голова. Молодец! Это тыква. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом. Нахмурится, насупится, в слезы ударится и дальше отправится. Молодец! Это туча. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом. Красненькая матрешка, беленькое сердечко. Послушай и отгадай загадку.
Для этого нажми на нужную картинку и назови словом: красненькая матрешка, беленькое сердечко. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом: красненькая матрешка, беленькое сердечко. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом: красненькая матрешка, беленькое сердечко. Молодец! Это малина. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом: сидит девица в темнице, а коса на улице. Молодец! Это морковь. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом: серый сам, большие уши. Не сказать, что он послушен. Возит груз, детей катает, и упрямым он бывает. Молодец! Это ослик. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом: без крыльев летит, без ног бежит, без паруса плывет. Молодец! Это облако. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом: хвост крючком, рыльце пятачком. Молодец! Это поросенок. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом: умная птица, но любит дразниться. Молодец! Это попугай. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом: ты подумай и ответь, где хранит свой мед медведь? Молодец! Это бочка. Послушай и отгадай загадку. Для этого нажми на нужную картинку и назови словом: выбралась из кокона, крылышками хлопает. Ах, красиво, как вокруг, весь в цветах зеленый лук. Молодец! Это бабочка.